7 февраля 1497 года во Флоренции на городской площади был устроен костер тщеславия. В нем полыхали светские книги, музыкальные инструменты, игральные кости, карты, духи и богатые одежды. Все это было конфисковано у флорентийцев по указанию священника Джероломо Савонарола. Он был возмущен падением нравов в городе, осуждал светскую культуру и искусство эпохи Возрождения, предрекал скорую Божью кару за грехи жителей. Ораторский талант привлек на его сторону немало последователей. Их прозвали плаксами, потому что они ходили по улицам города, стеная и пугая всех страшным судом. Некогда радостная Флоренция бросилась рыдать и каяться. По легенде, художник Сандро Боттичелли тоже попал под влияние речей Савонаролы и предал огню часть своих картин. События этих смутных времен нашли отражение в творчестве живописца. Например, «Благовещение» из собрания Пушкинского музея трактовано в достаточно необычном ключе. Радостное событие представлено как напряженная, почти трагическая сцена. По сути, Боттичелли изобразил свое собственное эмоциональное состояние, в котором он находился под влиянием Савонаролы. Современное представление о том, что произведение искусства несет на себе отпечаток личности своего создателя, существовало уже тогда, в эпоху Возрождения, и было одним из тех явлений, которое так возмущало Савонаролу.